Вот костер. Положили огромную кегу пивную. Еще с пивом. Вон она как разбухла. И подожгли. Сейчас проверим, как она бомбанет. Отходим. Пипец, сейчас просто бомба будет. Бомба. Я отхожу. Я впадаю. Вы слышали это? Пипец. Все нафиг разлетелось. Что с ней стало? Вот что с ней. Прорвало дамбу. Вон оттуда пар. Ух.